Праздничное обновление 0.11.11 принесет в игру новый боевой пропуск с новогодними наградами. Как и в прошлый раз, в игре будет доступна шкала прогресса, поделенная на уровни, проходить которые можно будет с помощью очков боевого пропуска. Их можно заработать, выполняя ежедневные и еженедельные боевые задачи. Наградами за прохождение базового боевого пропуска станут контейнеры с экономическими бонусами и флажными сигналами, свободный и элитный опыт командира, слоты в порту, кредиты, уголь, очки исследования и сталь. А наградой за прохождение финального уровня станут 7 контейнеров, редкие бонусы и испанский тематический командир Папа Ноэль, который прибудет в порт с 10 очками навыков. Ну а если вы приобрели улучшенный пропуск, то помимо наград базовой версии получите еще больше ресурсов и дополнительно редкие и уникальные экономические бонусы. Финальные же награды улучшенного боевого пропуска версии 0.11.11 станут 25 новогодних сертификатов. Их можно будет обменять в Адмиралтействе на один из трех видов контейнеров – новогодний подарок или кредиты. После завершения всех этапов игроки смогут получать фиксированные награды за каждые 10 очков постпрогресса боевого пропуска. Для базового пропуска это будут контейнеры с флажными сигналами и стандартными экономическими бонусами. А обладатели улучшенного пропуска смогут получать контейнеры, редкие бонусы и уголь. И, кстати, как раньше, вы всегда можете приобрести большой пакет боевого пропуска. С ним, помимо дополнительных наград из улучшенной версии, вы получите сезонные бонусы, которые будут действовать в течение всего обновления. Бесплатный демонтаж модернизации, увеличенные бонусы к опыту за первую победу в день, к заработку ресурсов, а также скидки на перевод дублонов в кредиты. Кроме этого, обладатели большого пакета каждую неделю будут получать боевые задачи на дополнительные очки боевого пропуска. Боевой пропуск 0.11.11 – это отличная возможность пополнить свое имущество ценными наградами и хорошо подготовиться к новому 2023 году. С наступающими праздниками, командир!